Всем привет! С вами Львини и это обзор остановочной платформы Депо. Начинаем! Данная платформа находится на просторах Южной железной дороги в Полтавской области на перегоне ребенка Перятин на однобутном неэлектрифицированном перегоне. Неподалеку от платформы располагается локомотивное депо ребенка, а сама платформа имеет длину всего лишь 15 метров. Платформа имеет два названия. Первое – депо, а второе – 798 километр. Движение поездов на этом перегоне довольно активное, как для однопутного, неэлектрифицированного перегона. Об этом свидетельствуют соответствующие следы на путях. Еще на этой платформе есть навес с и забор по длине всей платформы. возле платформы проходят подъездные пути. Их тут довольно много, и на первый взгляд может показаться, что они неиспользуемы. Но на самом деле они вполне используемы. И даже сейчас на предприятии неподалеку от этой платформы стоит запущенный тепловоз, готовый к отправлению. Сама платформа находится в довольно красивом и малолюдном месте, на окраине города Гребенка. Справа мы видим перегон Гребенка-Перятин, а слева подъездной путь, идущий на предприятие. В связи с тем, что платформа имеет длину всего лишь 15 метров, на ней помещается только первый вагон пригородного дизель-поезда, который несколько раз в день выполняет рейс на этом перегоне. Такова она остановочная платформа депо, или же 798 километр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.